вас, шановні телеглядачі, в ефірі вечірня студія. Я і ведуча Олена Поліщук. Ще у 1995 році була прийнята національна програма про планування сім'ї, основний акцент якої на Проблемах охорони материнства і дитинства, і взагалі на охороні материнства і дитинства, які підходи нині у цієї програми, як вона діє в області? Про це ми поговоримо з керівником обласного центру планування сім'ї і репродукції людини Наталею Ушаковою. Наталія Владиславівна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Отже, Наталія Владиславна, ну не секрет, що ми живемо в доволі хаотичному світі і все ж. Планирование семьи, наскільки молоді люди серьезно ставляться до цього питання. Ну, нужно отметить, что сейчас молодежь стала более серьезно подходить к этому вопросу. Если мы, когда открылись, центр начал работать и приходили единичные супружеские пары, или те, которые вступают в брак, готовятся к беременности, для них это было очень странно, как-то непривычно, то сейчас у нас в год до 12 тысяч вступающих в брак, или тех, кто планирует беременность уже повторно, готовятся к беременности, потому что каждый хочет иметь здоровье і, желанного, і Тепер поговоримо про зараз доволі багато програм про те, як, що як завагітніти що, не як завагітніти, а якщо ти завагітнів 16, що робити? Тобто плюси і мінуси раннього сексуального життя, і як виглядає взагалі шкала рання пізня вагітність на сьогоднішній день? Ну, конечно, ранняя беременность для самой девочки – это, конечно, нехороший фактор в плане. Незрелый организм, и, как правило, беременности вынашивается не всегда хорошо, роды протекают проблематично, очень часто бывает кровотечение в родах, детки рождаются маловесные, детки потом очень часто болеют. То есть для самой девочки ранняя беременность – это, конечно, не есть хорошо. Поэтому мы, как правило, когда проводим санпросветработу работу среди студентов, учащихся, мы им рассказываем, рассказываем о том, что планировать беременность, то есть организм женский зрелый становится в возрасте 20 лет. И этот самый оптимальный момент, когда можно планировать беременность. И на протяжении 10 лет, с 20 до 30 лет, это как раз тот возраст, когда женщина должна рожать детей. До этого, конечно, возникает масса проблем, не говоря уже о социальных, не говоря уже о ситуациях в семьях. Но если к нам обратился такой, обратилась подросток с такой проблемой, конечно, мы всячески поддерживаем І є соціальні служби, які підтримують таких тобто Ми стараємося їм допомогти в цій ситуації. Тобто, в планах вашої роботи чи в вашій роботі також є і просвітницька діяльність, так? ви, мабуть, виїжджаєте в центри ваші фахівці, тобто в районні центри, так? проводите роботу серед населення. Тому що, Конечно. якщо в місті ми говоримо, люди більш обізнані, так? то в сільській місцевості. Ну, не будем кривить душею, там как-то ближе до этого ставятся. Это, может, моя такая думка. Нет, мы проводим обязательно э, санпросвет, работу среди населения. Э, помимо того, что мы э, выступаем и в средствах массовой информации, у нас есть и сайт областной больницы, на который выкладывается вся информация по планированию семьи, различные статьи наши, какие-то научные исследования, вся информация в нашем центре планирования, куда человек может подойти и обратиться. Мы обязательно ездим в районы с санусветной работой. У нас детский гинеколог и детский подростковый гинеколог вместе с урологом обязательно каждый месяц едут в районы, где для деток школьников это возраст от 12 лет, они проводят лекции на разные темы, в том числе на темы о половом воспитании подростков. Мы уже гинекологи, которые обслуживают взрослое население, конечно, больше уделяем внимание образованию медицинских работников, потому что э, сельские амбулатории, фапы, сейчас созданные вновь ПСМД, СМД, конечно, там у людей информации мало, и мы в основном стараемся просвещать медицинских работников. Ну, а уже социальные работники Херсона у них, конечно, ведется огромная работа по просвещению населения, проводятся различные флешмобы, различные акции, э, э, и как бы людям рассказывается о э, методах контрацепции, о планировании семьи. То есть у нас ведется Це дуже велика робота по Херсонській області в цьому напрямку. Ось дивіться, в 95-му році національна програма планування сім'ї була прийнята не випадково, тому що дуже кричуще ставало питання демографічної ситуації в Україні саме смертність в рази перевищувала народженість. Яка нині ситуація, і яке співвідношення вагітності і, полу... і абортів і на сьогоднішній день? Ну, до этого момента, конечно, ситуация немножко выравнивалась. Понятно, что у нас по-прежнему смертность превалирует по Украине над рождаемостью. Это ни для кого не секрет. Ученые, когда исследовали эту ситуацию, они назвали это состояние Славянский крест когда смертность повышается, рождаемость падает. Но слава богу, за последние годы все-таки это состояние у нас немножко потихонечку налаживается. И по Херсонской области за прошлый год было более 12 тысяч рожденных деток. То есть ситуация налаживается. Количество абортов ежегодно падает. И это очень, так сказать, ну, хороший знак. И мы всегда этому очень рады, потому что аборт это всегда травма для женщины, это бесплодие, это семейная трагедия. Поэтому мы, конечно, и в этом плане очень серьезно с населением работаем. Ну и вот я вам могу сказать, что если в прошлом году 12 тысяч рожденных детей и 3800 абортов по Херсонской области конечно этот показатель хуже чем по украине по украине э, все-таки показатель меньше потому что у нас есть западные регионы которые mm -hmm. там люди верующие конечно они в этом плане очень очень э, так сказать абортов у них крайне мало на западных областях украины нас Немножко, звісно, ми відстаємо от України, але я так думаю, що ми вместе сообща будем эту ситуацию ситуацію справляти. Наталя Владиславівна, ну вам як нікому відомо наскільки чи як вплинули оці кошти, котрі виділяє держава при народженні дитини, тобто зазвичай це така думка побутова, що народжують. Ну не можна ж говорити, що дитина народилася не в тій сім'ї. Дитина народжується там, там де вона повинна народитися. Але а соціальні сім'ї більше роблять на це. так сказать, акцент, так, потому что им потребны грош как ситуация с те, как выстикается сиею проблемою и как больше с этой проблемой сталкиваются социальные работники, угу. потому что они занимаются такими проблемными семьями, ну, конечно, они им стараются помогать. Мы больше сталкиваемся с проблемой подготовки к беременности, то есть к нам, как правило, идут женщины, э, готовиться к желанной беременности. Мы больше а, с этим так. сталкиваемся, да. то, Конечно, все остальное там уже занимается социальные службы. І женські консультації по місту жительства, яке наблюдають тих беременних, то наш центр планування беременных не наблюдает. наблюдає. Тобто це ті люди, які вже готові. Так, якщо ми вже заговорили про цей бік, значить питання от аборт це ж не альтернатива. Є засоби контрацепції. Що нового в цій сфері? Конечно. К сожалению, у нас до сих пор на сегодняшний день бытует мнение о том, что контрацепция, вернее, аборт – это метод контрацепции. Это не так, и во всем мире это давно известно. Положительный момент, что все-таки появилось медикаментозное прерывание таблетками, то есть это более щадящий метод, но мы все равно стараемся пациенткам рассказать, что ни в коем случае не нужно пытаться приходить еще раз и еще раз прерывать беременность с таблетками, потому что это все равно для организма это плохо, это стресс, это в дальнейшем масса гинекологических заболеваний, поэтому мы стараемся об этом все время говорить. Да, на сегодняшний момент, благодаря программе, которая существует у нас в нашей области, а это программа, которая, возможно, благодаря американскому народу, это на пожертвование делается американского народа, программа USAID, которая вошла к нам в область в прошлом году, ведет очень активную деятельность, в том числе и санпросвет работу, то есть есть соци социальный компонент, который занимается с людьми, и есть компонент медицинский. Мы образовываем врачей, акушерок, фельдшеров, медсестер, семейных врачей в плане подбора контрацепции, где четко рассказывается, что подбор контрацепции существует не только индивидуальный, но согласно еще и возрастным промежуткам у женщины, то есть от начала половой жизни и до родов. После кормления, во время кормления грудью после родов. Период, так сказать, мнимого такого спокойствия, когда женщина не планирует в данное время беременность, и уже когда у женщины угасает репродуктивная функция, там уже свои виды контрацепции. Вот как бы сейчас мы этим занимаемся, и мы стараемся объяснить, что нужно обязательно приходить на консультацию к врачу, и в зависимости от того, в каком ты возрасте, какие проблемы, Соответственно, і підбирати контрацепцію, Наталя Володимирівна, скільки років ви працюєте керівником центру? Тому що від цього буде залежати моє наступне питання? Шість років. От скажіть, за шість років до вас в центр зверна... звертаються молоді пари. Наскільки здорові наші молоді пари, і які нині переважають хвороби е, е, жіночі та чоловічі, які проблеми? Ну, ни для кого не секрет, что с каждым годом население все больше и больше имеет проблем со здоровьем. И мы это видим каждое утро, когда приходим на работу под диагностическим центром, масса народа, соответственно, у населения со здоровьем, конечно, есть проблемы, иначе бы люди не ходили на обследование и на лечение. Вот. Поэтому вопрос этот стоит серьезно. Естественно, это отражается на репродуктивном здоровье, потому что принято говорить так, что у больных родителей не может быть здоровых детей. Поэтому естественно, перед планированием беременности, конечно, нужно приходить и готовиться, обследоваться, идти к смежным специалистам, если есть проблемы со здоровьем, ну и соответственно, готовиться у нас. Потому что в основном те проблемы, которые возникают во время беременности, а это могут быть и выкидыши, и преждевременные роды, и многоводие, и маловодие, и внутриутробная гибель плода, они, как правило, в 99% связаны с инфекцией, которая перед половим Скажіть, наскільки ці хвороби і наскільки, якщо звертається подружня пара з проблемами здоров'я, який відсоток, ну якщо можна зараз так без підготовки сказати, який відсоток того, що вони виліковуються і у людей, які хотіли народити дитину, дитина все ж таки бажана народжується. Лечится все, кроме ВИЧ-инфекции. Все инфекции, которые передающиеся половым путем и те, которые не передающиеся половым путем, все это лечить можно. Все зависит от человека, который или от пары, которая к нам пришла. То есть мы 50% успеха, то есть мы те, которые доктора назначают лечение и супружеская пара, которая получает это лечение, Потому что от их упорства, от их терпения зависит дойдут они до конца или нет. Что мы сталкиваемся с тем, что человек к нам пришел один-два раза, вроде как бы лечение получил, но никто контроля не делает, никто не может сказать, инфекция есть или нет, или не появится она не рецидивирует через месяц. Поэтому все зависит, конечно, и от нас, и от пациентов, которые к нам приходят. И те люди которые доходят до конца. Иногда это очень трудный путь, потому что прием массы препаратов, это не прием uh -huh. конфет и пирожен. Uh -huh. вот, это тяжело, это трудно, это плохое самочувствие. Но если э, человек дошел до конца, естественно, они всегда награждены тем, что беременность наступает, она вынашивается прекрасно, и рождаются замечательные детки, которых uh -huh. мы потом видим, мамы с ними приходят. И очень часто пациентки после родов говорят, что у нас даже не протекала так первая Беременность, как у нас протекала вторая, хотя вот мне уже, допустим, там 38-40 лет, то есть э, после подготовки соответствующей беременность протекает без всяких проблем. Как правило, женщины ходят на одном дыхании, чувствуют себя хорошо, и детки рождаются легко и здоровые. Мабуть, и вам же приятно дивиться результаты своей работы. Можно сказать, что это тоже ваша Конечно. Ну, я считаю, что наша профессия – это вообще Богом данная профессия. Я до своего руководства проработала 12 лет в родильном доме имени Зои Сергеевны Клименко. Я все прошла, это от начала до конца, и роды, и бессонные ночи. Все-все-все это прошла, поэтому я с этой проблемой очень-очень хорошо знакома. Ми не можемо не торкнутися такого болючого питання, як материнська та дитяча смертність. Скажіть, що в даному випадку залежить від батьків, що від лікарів? Не можна все звинувачення поклада, не можна всю вину покладати тільки на лікарів, тобто багато залежить і від людей. Конечно, в основном по поводу материнской смертности, конечно, сейчас во всем мире, в том числе на Украине, детская смертность, извините, простите, материнская смертность зависит от экстрагенитальной патологии, то есть то, чем болеет женщина, и бывают очень тяжелые состояния, которые угрожают жизни пациентки. И если она, несмотря на все увещевания докторов, все равно беременеет и все равно вынашивает беременность, очень часто это заканчивается, конечно, материнской Смертностью. Поэтому все зависит от докторов тоже все зависеть не может. Все угу. зависит от человека. Если человек идет и заведомо знает, что он во время беременности может погибнуть, и все равно он идет на эту беременность, но ну, это право выбора э, женщины. Угу. На втором месте, конечно, стоит материнская смертность от кровотечений. Естественно, сейчас есть масса препаратов, которые предупреждают это состояние. Но, к сожалению, это иногда случается, особенно если это дальние районы. Вы знаете, что Херсонская область mm – -hmm. это районы 200 километров в отдаленности от нас. И очень доехать туда тяжело, если у женщины начинается кровотечение. 200 километров вертолетов нет, чтобы mm -hmm. отвезли врачей. Едут машинами. Это как минимум 2 часа. То есть эта ситуация, конечно, на сегодняшний момент очень такая вот серьезная. Положительный момент. Що у нас, слава Богу, по Херсонській області материнська смертність не кожен рік і це єдині случаи. Поэтому це все-таки радісний момент. Угу. Не можна не торкнутися і питання, яке для жінок звучить як вирок, це безпліддя, які є підходи нові. О, у ликувании всей хворобых заголится великовно, это действительно уже вырок. Ну, я думаю, что за последние десятилетия, конечно, мир шагнул в этом плане очень-очень далеко. И вы все знаете, что первому ребенку, который рожден был из пробирки в Америке, ей уже на сегодняшний день 29 лет. После этого родились тысячи, тысячи детей во всем мире. То есть существуют такие программы. Конечно, у людей проблемы разные, и бесплодие э, бывает очень разное. Части мы оказываем помощь людям, и они на нашем этапе могут забеременеть и родить ребенка. Но если, конечно, бывают такие ситуации, когда мы не в состоянии, то существуют клиники вспомогательных репродуктивных технологий. У нас их на Украине довольно-таки много. Во всех крупных городах есть эти клиники. В Киеве их, по-моему, около восьми этих клиник, где можно обратиться к супружеской паре и решить этот вопрос, помогут. То есть ситуации сейчас безвыходные по бесплодию нет. Всегда э, можно ситуацию решить, если, конечно, финансовые проблемы помогают, если есть возможность угу. такая. Потому что, ну вот, допустим, в Израиле государство дает три бесплатных попытки вспомогательных репродуктивных технологий. Но нужно сказать, что к чести нашего государства у нас существует одна попытка вспомогательных репродуктивных технологий, которые оплачивает государство. Но я считаю, что при такой экономической ситуации это, конечно, очень-очень такой и заросли, да, шах и быть, большой да? жест, да-да-да. Такая ситуация есть, мы пациенток обследуем, готовим, направляем документы, и дальше уже потом министерство решает, в какой клинике эти вспомогательные технологии э, будут проходить. И у нас есть женщина с района нашей области, которая родила тройню. Mm -hmm. Уже этим деткам по три годика, вот трое деток э, выносила, родила, и все детки нормальные, здоровые. Щоб володіти ситуацією, треба завжди виїздити кудись на на семінари, на міжнародні конференції. Як у цьому плані ви, як керівник, відвідуєте часто семінари? Кого плану ці семінари? Які питання піднімаються на? скажем вот так на световому на международному на украинском уровне. Ну вы знаете, что врачи всю жизнь живут и всю жизнь учатся, потому что без этого нельзя, иначе настолько все быстро движется и медицина развивается, что если человек не будет учиться и, соответственно, он не сможет оказать помощи, ну и в конце концов люди не будут идти к такому доктору. Угу. Поэтому обязательно мы ездим, у нас есть возможность ездить и на международные конгрессы по различным проблемам. Это может и репродуктивное здоровье, это и проблемы менопаузы – это тоже проблема, которую, mm -hmm. так сказать, да, у нас не очень поднимают, но это очень серьезная проблема, и количество женщин с каждым годом в периоде менопаузы становится все больше, потому что э, длительность продолжительность жизни она увеличивается, это очень, конечно, серьезная проблема. Mm -hmm. Вот, поэтому мы учимся и образовываемся постоянно, и естественно дальше пытаемся нести те знания, которые мы получили, уже доносим до района в нашей области. То есть мы проводим кустовые семинары. Это делается ежегодно на протяжении 6 лет. Мы собираем всех врачей нашей специальности акушерско-гинекологической, семейных врачей, терапевтов, педиатров, средний медицинский персонал и рассказываем о тех новшествах, которые есть вот по акушерству и гинекологии и обязательно по тем видам контрацепции, Которая є на сьогоднішній день. Тобто ми їх проводимо навчаючі програми, і вони потім в далі видають сертифікати, що дають їм право атестуватися і працювати далі по своїй спеціальності. Ви знаєте, дуже багато чудових слів на вашу адресу чула від людей, ну, звичайних людей, які зверталися до вас за допомогою. Знаю вас як людину, виважену та професіонала. А наскільки професіональні ваші підлеглі, тому що люди, які звертаються до вас, вони інколи бувають. без ну без надії, без сподівання, але йдуть і дуже велику надію покладають на спеціалістів. Наскільки вони терплячі ваші. Патилист. Персонал у меня очень высококвалифицированный, вот у меня работает 13 врачей, из них 5 человек с высшей категории, остальные все с первой категории. Люди, которые постоянно э, учатся, постоянно ездят, то есть, э, как бы, ну, это энтузиасты своего дела, это люди, которые не уходят mm -hmm. по окончанию рабочего времени домой, они могут сидеть допоздна до вечера, как мы говорим, до последнего пациента, принимать людей, то есть, э, как бы, все, отдается вся вся душа, все терпение, весь свой энтузиазм отдается, конечно, людям. То есть мы стараемся создать у себя в коллективе, в своем центре такую теплую, уютную атмосферу. И очень часто замечаем, когда к нам просто люди приходят посидеть в нашем центре, просто побыть. И угу. все, кто уходит, и вот даже э, все комиссии, которые посещают нас, они отмечают, что другого такого центра репродукции по Украине нет. То есть угу. очень уютно, очень комфортно. И люди с удовольствием к нам идут. И мы это видим, если где-то в других больницах есть проблемы с количеством посещения людей, то у нас просто избыток этих людей. Мы иногда не справляемся с потоком, который к нам идет. Мы этому, конечно, очень рады в плане того, что людей приходит много и стараемся, конечно, все свои знания, все свои умения и всю свою душу вложить вот в их проблемы. А скажите, а как больше звертаются жители миста или области? Или вообще в области, поскольку вы ездите с семинарами, рассказываете про свою работу, приезжают все же таки? Тому, очень що, много, много людей километр... приезжает из области uh -huh. и мы ведем такую статистику и вот у нас получается ежемесячно 57 это область, которая нас посещает, и 43 это городские жители. Uh -huh. Ну, мы немножко городу отказываем в плане того, что есть женские консультации, есть все-таки высококвалифицированные специалисты в городе, uh -huh. поэтому им проще в этом плане. Они могут обратиться туда. В каждой женской консультации у нас есть кабинет планирования семьи, где им могут uh -huh. оказать эти услуги. Вот, поэтому люди, которые занимаются серьезно этой проблемой, они обучены они прошли э, очень много э, занятий, тематических, курсов тематического усовершенствования, поэтому мы городу, так сказать, немножко, mm -hmm. а приоритет всегда даем области. Хотя людям сейчас, конечно, все сложнее mm -hmm. доезжать к нам, но у нас есть такой вид услуги, как э, выезды в районы. Mm -hmm. Мы обязательно в течение месяца 4 района посещаем, консультируем, ну и оказываем mm -hmm. людям различную помощь, которые некоторые потом доезжают mm -hmm. до нас, находят время, возможно, средства, доезжают и продолжают лечение у нас. То есть это у нас есть постоянно, и мы этим занимаемся регулярно, выезжаем и просто консультируем людей по их проблемам, по различным проблемам. То есть не по узкой какой-то проблеме, а по всем проблемам по гинекологии, которых интересует. интересуют. То есть можно сказать, чтобы телеглядачи зрозумели, что Центр планирования семьи – это не какая-то окрема структура, это центр, который связан с женскими консультациями, с пологовыми будинками, так? И конечно, конечно, людьми. да. Да, сейчас, кстати, вышел новый приказ по Украине по планированию семьи. Там четко есть иерархия, которая подчиняется, но у нас всегда это было. По всем районам области у нас есть кабинеты по планированию семьи, 22 района, 22 кабинета. Мы с ними очень-очень тесно сотрудничаем. Они занимаются пациентами. Если что-то серьезное они направляют к нам, мы их консультируем, и они назад уезжают домой с разработанными планами действия. То есть ведется и взаимодействие и с дерматовенерологическим диспансером, и с э, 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 спид центром, угу. и с центром Друж... э, клиника Дружно для молоди, которая есть у нас в больнице Лучанского. То есть мы со всеми взаимодействуем угу. с детскими гинекологами э, города нашего и с районами. То есть у нас с районами идет очень тесное взаимодействие, ну и с городом тоже, с городским центром планирования семьи. То есть очень тесно мы Друг з другом взаємодійство, що у нас город небольшой, ми всі друг друга знаємо, поэтому нам очень легко друг другу допомагати. Це здорово. Наталя Владиславовна, користуючись нагодою, у нас залишається одна хвилина. Що би ви хотіли сказати, звертаючись саме зараз з екранів телевізорів до телеглядачів, якщо можна, що би їм хотіли сказати? Ну, уважаемые зрители, я довольно-таки часто выступаю по телевидению и каждый раз вам желаю здоровья. Значит, я еще раз хочу пожелать вам пожелать здоровья, я хочу пожелать вам детского смеха, улыбок детских в ваших семьях, тепла, уюта и комфорта. И, конечно, для того, чтобы это все осуществилось, для того, чтобы родители были здоровы, детки были счастливы, конечно, мы ждем вас в нашем областном центре планирования семьи. Это улица Ушакова, проспект Ушакова, 36. Центр діагностики, четвертий етаж. Приходіть, пожалуйста, ми будемо всім очень раді. Наталя Владиславовна, я вам вдячна за сьогоднішню розмову. Я вам зі свого боку бажаю, щоб ваш кожен день був вдалим і ви з радістю йшли додому і з посмішкою йшли на роботу. Хай вам щастить. Спасибо. До побачення. Спасибо. До побачення, шановні.